Девятая после Пасхи пятница. Главный местный праздник Соликамска. Кочующий, как и сама Пасха. Когда бы ни было светлое Христово воскресенье, Пасха в марте, в апреле или в мае, пятницу на девятой неделе после него в Соликамске никогда не пропускали. Так повелось издавна. Находясь на окраине русских земель, в начальный период своей истории Соликамск, не имея ни крепостных сооружений, ни военной силы, неоднократно страдал от набегов враждебных соседей – вагулов, ногайских и сибирских татар. Таких набегов было несколько. Самым значительным и кровопролитным был набег в мае 1547 года. 25 мая на Усолье Камское, как тогда назывался Соликамск, напали ногайцы. Они сожгли город и окрестные селения. Побили многих жителей, согласно летописным сведениям. Погибших было 886 человек. Остальные в ужасе рассеялись по лесу. Казалось, никогда больше на этом пепелище не зазвучит человеческий голос. Но Соликамску суждено было возродиться. Летопись не сохранила нам имени человека, который собрал по лесам оставшихся в живых и повел за собой на ногайцев. Может, и не было такого человека. Но усольцы организовались и с помощью подоспевшего отряда из Искора, посланного великопермским наместником, побились с ногайцами и победили. Победа одержана 30 мая, на который в тот год выпал день 9 после Пасхи пятницы. В память об этом событии с конца XVI века жители города стали ежегодно проводить крестный ход. Вот так вот. Знай свою историю и наших. В честь этого праздника исполняю песню. Пока земля еще вертится, пока еще ярок свет, Господи, дай же ты каждому, чего у него нет. Сливому дай коня, дай счастливому денег, и не забудь про меня, пока земля еще вертится, Господи, твоя власть, дай рвущемуся к власти навластвоваться всласть. Дай передышку щедрому, хоть до исхода дня, Каину дай раскаянье, и не забудь про меня. Каину дай раскаянье,
забудь про меня. Я знаю, ты все умеешь. Я верую в мудрость твою, как верит солдат убитый, что он проживает в раю. Как верит каждое ухо тихим речам твоим, как веруем и мы с вами, не ведая, что творим, как веруем и мы сами, не ведая, что творим, Господи мой Боже. Зеленоглазый мой, пока земля еще вертится, и это ей странно самой, пока еще хватает времени и огня, дай же ты всем понемногу, и не забудь про меня, дай же ты всем понемногу. И не забудь про меня. С праздником, уважаемые земляки! С днем 9-й пятницы по Пасхе. Знай свою историю. Уважай наших, чти память наших предков.